Доброе утро, куранты, старый Петергоф, английский парк, едем в Мартышкино. Приехали в Мартышкино, Кирха. Горочки, склона Балтийского уступа, смотрит на север. Да не солнышко, обещали дожди, ну, ветерок ночью разогнал тучки. Ну, может быть, еще и пойдет дождь. Погода очень переменчивая в ноябре. Взял камеру GoPro, который дождь вниз. На небе полная уже убывающая луна. Ну, на шейк объектива GoPro не видно. Пофотографировал на первую свою зеркалку Sony в ручном режиме. На холоде аккумулятор быстро начинает ругаться. Пора покупать для GoPro новый аккумулятор. Прошло 3 года, как я купил эту камеру. А ровно 3 года назад. Ну, не очень. 3 года и 1 месяц. Точнее. Идем в Мартышкино, Кирхе. Послушаем орган. Кирха. Сколько яблочек. Поднимаемся по ступенечкам, послушаем в Кирхе орган. Поднимается осеннее солнышко. Информационный стенд. Задувает ветерок, гонит по небу облачка. Хорошо.
Тепло. Надеюсь, здесь аккумулятор ругаться не будет. Замечательно послушали Игоря Олеговича Абакумова. Орган. Камера выключалась, надо аккумулятор новый покупать. 3 года прошло. А ресурс у этой камеры GoPro 9
много, много и надо. Стабилизация при качестве 4К, выравнивание горизонта, шумоподавление. Вот. Много и надо. Большой заряд, большая емкость. Надо новый покупать аккумулятор. Чтобы с пауэрбанком не ходить. Пауэрбанку подключать, корпус открывать. Значит, она одно из своих преимуществ, при этом теряет влагозащищенность. Идем на берег залива. Тучки набегают. Наверное, сегодня и дождик будет, как в прогнозе обещали. Дожди, дожди, дожди. Ветер тучи разогнал ночью. Мне писали, что вчера дамбу закрывали, что за дамбой 3-метровая волна была. Посмотрим, как поднялась ли вода. Тучки хорошо набегают. Да, да, пляж под водой. Вода поднялась. Так что, да. Дамбу, ой, поскользнулся. Дамбу не зря закрывали. Вот весь пляж затоплен. Снова отключилась. Вот. Не забываем поставить пальчик вверх. Подписаться, кто не подписан. Всегда радуюсь. Комментариям. С удовольствием отвечаю на вопросы. И пока-пока. До новых встреч, друзья. Камера может отключиться, поэтому тороплюсь все это сказать. И пофотографирую на свою первую зеркалочку. Замечательно. Весь пляж скрыт водой.
древний камень мартышкинский.